Главные события уходящей пятницы, 28 ноября, в материалах наших корреспондентов. Это итоги дня. В студии Петр Васильев. Здравствуйте. Коротко о темах. В парламенте республики обсудили масштабный план развития арктической агломерации Тикси-Найба. Его якорный проект – глубоководный морской порт. Долгожданное оптоволокно на севере. На форуме «Цифровой алмаз» дали старт синергии Арктики. Логистика будущего. В Якутии открылся Центр по разработке и исследованию дронов. Специализированную кардиологическую помощь, передовые технологии лечения и другие вопросы обсудили в рамках научно-практической конференции в Якутске. Спорт молниеносных скоростей и крутых виражей. В рамках фестиваля «Зима начинается с Якутии» прошли детские соревнования по шорт-треку. В парламенте Якутии обсудили масштабный план развития арктической агломерации Тикси-Найба. Якорным проектом комплексного плана является строительство глубоководного морского порта Найба в Булунском районе. Его реализация кардинально изменит транспортное сообщение региона, обеспечив труднодоступные территории круглогодичным доступом и выходом на Северный морской путь. Помимо этого, развитие инфраструктуры будет способствовать освоению крупных месторождений в Янской группе районов. Это распоряжение вышло у нас в октябре месяце этого года. Поэтому уже подетально обсудили вопросы плана мероприятий этого распоряжения. Ну, естественно, конечно, она предусматривает до 1935 года, поэтому, естественно, будут определенные доработки, изменения вноситься. Поэтому, в принципе, эти обсуждения дают толчок, или обсуждая это, мы приходим более таким действиям, чтобы решить, исполнить это распоряжение правительства. Долгожданное оптоволокно на севере. На форуме «Цифровой алмаз» дали старт синергии Арктики. Крупнейший телекоммуникационный проект страны обеспечит высокоскоростным интернетом арктический район Якутии. Подробнее о самых заметных событиях второго дня форума в следующем сюжете. Запуск разрешаем. 10 лет назад едва ли можно было всерьез говорить о быстром интернете на нашем суровом и сложном севере. Но цифровой алмаз – место, где мечты становятся реальностью. Всего через 3 года у 50 тысяч северян будет постоянный доступ к всемирной паутине благодаря проекту «Синергия Арктики». Конечно, это другое уже качество интернета, это другая его стоимость. И, конечно же, с точки зрения безопасности и надежности телекоммуникационной инфраструктуры не только Якутии, но и всей страны. Это грандиозный проект, потому что мы закольцуем и с Чукоткой, с востока, и на севере Северным морским путем. Вот, кстати, и он, оптоволоконный кабель, благодаря которому в 61 населенном пункте Якутии появится высокоскоростной интернет. Больше 7 тысяч километров хрупкого стекла и металла окутают Арктику, чтобы север действительно стал местом цифровой трансформации. Проект был, по сути дела, инициативой республики, инициативой конкретных людей, которые, так сказать, добились того, что федеральный центр эту программу нам согласовал, и мы сейчас это будем делать. И этот проект делается во благо людей и во благо будущих, так сказать, недропользователей, потому что без связи инфраструктура невозможна, и связь является ее неотъемлемой частью, а арктическая зона – это потенциальные недра и, значит, так сказать, ресурсы нашей страны, которые будут недропользователям доступнее в том числе. Несмотря на все стереотипы, наша республика больше, чем сокровищница России. Мы уже задаем тренды в IT, а где-то и вовсе пионеры. Например, используем дроны для доставки между берегами Великой Лены или тренируем ИИ под нас. От чат-бота на якутском до прогнозирования распространения пожаров. И эти успехи признают по всей стране и даже берут пример. Изучить опыт Якутии – это то, что я слышу постоянно не только в близлежащих территориях, но и далеко, и в центральной части, и даже в Подмосковье. Поэтому это повод для гордости Якутии, наверное. И самое главное, это повод для того, чтобы те люди, которые родились здесь, живут здесь, никуда не уезжали, а более того, сюда приезжали. Впрочем, достижения современности можно использовать и просто для развлечения. Вот, например, разработка якутян. Пользуясь искусственным интеллектом, можно представить себя на фоне северного сияния или, например, надеть доспехи Ботра. Ну, а я решила, что я хочу увидеть себя в национальном украшении.
В этом и есть, пожалуй, сила Якутии, в любви народа к своей земле, в желании видеть ее процветающей. Цифровой алмаз – подтверждение тому, что будущее определяют не природа или климат, а люди. А народ Саха умеет превращать сложности в возможности. Ржана Гармаева, Нюргун Старостин, Якутск. Федеральный форум, к слову, стал и площадкой обсуждения актуальных для Якутии вопросов, решения задач и предложений инновационных идей. Одним из важных направлений стала сессия о покрытии сетями связи дорог Якутии с участием представителей правительства республики, ведущих телекоммуникационных компаний России. Подробности далее. Якутия является одним из самых больших регионов страны, и охватить ее территорию качественной и бесперебойной связью является колоссальным трудом и приоритетной задачей для региона и операторов связи. За 7 лет активной работы в регионе провели волоконно-оптические линии связи в одни из самых северных районных центров республики, такие как Саскалах, Жиганск, Оленек. А в рамках масштабного проекта «Синергия Арктики» высокоскоростной интернет будет проведен на территории за полярным кругом. Михаил Владимирович Мишустин подписал знаковое для нас распоряжение правительства о выделении федеральных средств на строительство уникального проекта, мирового проекта, я не побоюсь этого слова, «Синергия Арктики», благодаря которому мы подключим Батагай, Лихаянский ус, Алайху, Чакурдах, Хану, Среднеколымск, Черский, Тикси и выйдем на Чукотку. И к 2028 году все районные центры Якутии будет на быстром интернете, и мы устраним это цифровое неравенство. Остро стоит проблема покрытия связью автодорог республики. Так, компания МТС работает на трассах Вилюй и Колыма, являющимися ключевыми логистическими и коммуникационными маршрутами. Не так много мест, где можно поставить базовые станции, но тем не менее, там, где это возможно сделать, на будущий год компания уже запланировала строительство соответствующих сетей. Мы на этом не останавливаемся. Между операторами связи проводим совместный обмен существующей инфраструктурой, готовимся к шерингу, то есть совместному использованию оборудования связи. Но глобально проблему силами только операторов связи покрытие дорог на территории республики не решить. Здесь требуется совместная работа и с регионом, и с муниципальными властями, и с дорожниками, с энергетиками и так далее. Работа ведется как по улучшению уже существующей сети, повышением надежности ее работы, так и по подключению ее в малых населенных пунктах в рамках проекта УЦН 2.0. Помимо этого, МТС планирует крупный проект по прокладке дополнительной волоконно-оптической линии из Якутска в Мирный и далее в Иркутскую область. Проект будет реализован в 2 этапа. Завершение первого этапа 27 год и 28 год соответственно. Данная волоконно-оптическая линия связи позволит появление высокоскоростных каналов связи в Вилюйской группе районов, а дальше мы планируем через Мирный, Ленск, на Пеледуй выйти в Иркутскую область, тем самым обеспечить резервирование магистральных каналов, что очень важно для нашего субъекта. От стабильной и доступной сети зависит не только работа различных организаций и предприятий Якутии, но и качество жизни жителей. Прокладывание ВОЛС предоставит полную палитру цифровых сервисов для отдаленных районов, а вместе с тем даст толчок для развития дистанционного образования и телемедицины. Любовь Васильева, Тимур Калмогоров, Артумен Наговицын, Якутск. Якутия должна стать лидером по производству дронов на Дальнем Востоке. Такую мысль озвучили во время открытия Центра беспилотных авиационных систем «Полярный». Идея создания цифрового пространства в Алмазной республике была озвучена главой государства Владимиром Путиным. Чем будут заниматься в Полярном, расскажет Вероника Таюрская. Мы давно привыкли, что дроны используются во время выполнения боевых задач на передовой СВО. Но мало кто знает, что БПЛА применяется и в мирной жизни. Они помогают в поиске пропавших людей или же в обнаружении лесных пожаров и борьбе с ними. Беспилотник вылетает, осматривает заданную им площадь. После прилетает, производится осмотр видео. И искусственный интеллект позволяет, есть дым-точка, чтобы не смотреть полное видео, да, вот, значит, на данный кадр включается, и уже более оперативно происходит его обнаружение и в дальнейшем направление этого сил для тушения. Апробация данного беспилотника продолжится и в следующем году, то есть планируется запуск 2 беспилотников данного типа. На протяжении уже нескольких лет беспилотники служат во благо инженерам при кадастровых работах. Хотим сказать, очень хороший проект, который будет включать в себя
задействование всех органов местного самоуправления и наполнение ГИС-системы ортофотопланами, плюс разными тематическими картами. И все это аккумулятивно даст бюджет повышению всех уровней, как и муниципального, так и регионального уровня бюджета. Дроны и другие беспилотные аппараты – это будущее государства. В перспективе небольшие БПЛА будут способны перевозить тяжелые грузы в отдаленные районы Якутии. Сегодня мы летаем в Якутске Нижний Бестях, но придет то время, когда в каждом наследии Якутии будет дронопорт. И дроны и беспилотники будут доставлять грузы, так необходимые нашим якутянам, снизив себестоимость товара и повысив качество жизни населения и улучшив транспортную связность. Научно-производственный центр беспилотных авиационных систем «Полярный», открывшийся на базе технопарка Якутия, призван решить несколько важнейших задач в области дронов. 3, 2, 1, старт! Первоочередная задача, которая стоит перед коллективом центра – производство и сборка собственных БПЛА. Разработка и производство беспилотных авиасистем, которые позволят реально республике быть лидерами и на Дальнем Востоке, и быть одними из лидеров нашей страны. Не стоит забывать, что для управления беспилотников необходимы операторы с соответствующим образованием. Обучение мастерству пилотирования – еще одна задача «Полярного». Очень важно, что здесь будут еще и обучаться ребятишки. Потому что все, что мы, соответственно, придумываем, все, что мы потом внедряем, это все нужно обслуживать, этим все нужно управлять. Научно-производственный центр «Полярный» должен стать местом развития компетенций всего Дальнего Востока. А его разработки позволят привлечь дополнительные доходы в бюджет Якутии в размере более 2 миллиардов рублей ежегодно. Вероника Таюрская, Семен Семенов, Якутск. Администраторов лучших государственных пабликов наградили в рамках федерального форума «Цифровой алмаз». Профессиональный конкурс «Лаборатория госпабликов. Генерация смыслов» объединил с собой более 70 участников, работы которых оценивали в 8 номинациях. В этом году география мероприятия существенно расширилась. Специалисты прибыли почти со всех уголков республики. В рамках конкурса провели образовательную программу, которая сочетает в себе работу с медиастратегией, актуализацией контента и взаимодействие с аудиторией. Государственный паблик – это самый близкий информационный ресурс к жителю. Если житель пользуется услугами, сервисами какого-либо учреждения, он заглянет на официальную страничку данного учреждения. И сперва в данной страничке мы наполняли самой простой информацией. Это режим работы, какие-то простые новости и так далее. Но сейчас многие государственные паблики уже стали полноценными информационными площадками. Они рассказывают текущую деятельность, проводят какие-то мероприятия, активности, тем самым вовлекая жителей в свою деятельность. В преддверии Дня матери, который отмечается в России 30 ноября, в Доме правительства наградили многодетных матерей. Премьер-министр республики Кирилл Бычков вручил им государственные награды. Он отметил, что в Якутии уделяется большое внимание поддержке семей. Премьер также подчеркнул, что президент России Владимир Путин неоднократно отмечал успехи Якутии в области улучшения демографии. На сегодня число многодетных стабильно растет, сейчас превышает 34 тысячи. На самом деле, я лично очень люблю этот праздник. Я с таким удовольствием всегда иду поздравлять наших мам, бабушек, тех, кто хранит семейный очаг. Вы знаете, такая энергетика потрясающая и такая созидательная, добрая. Любовь к детям, поддержка семьи и все, дружба, любовь. И все строится на детях, на любви к детям. Так волнительно все это. Награду получить. Специализированную кардиопомощь, передовые технологии лечения и другие вопросы обсудили в рамках научно-практической конференции в Якутске. «На страже сердца» объединила собой специалистов, ученых и практикующих врачей. Мероприятие приурочили к 55-летию кардиослужбы республики, история которой началась с открытия первого отделения. Дальнейшее ее развитие включало создание множества специализированных центров для формирования инфраструктуры кардиопомощи в Якутии. Она проходит у нас в рамках 16-го Международного конгресса «Экология и здоровье человека на Севере», Национального конгресса. В этом году медицине Якутии исполнилось 220 лет.
И это 220 лет, достаточно серьезный путь. И мы все понимаем, что те условия, в которых мы живем, это особые условия, это экстремальные даже, можно сказать, условия. И в этих условиях оказание медицинской помощи, конечно же, сопряжено с определенными особенностями. Сегодня открылась новая семейная мастерская «Ремесла Севера». Новое пространство для воспитанников Центра Берегиня и семей, относящихся к целевой категории. Проект создан при поддержке фонда помощи детям, находящимся в трудной жизненной ситуации. Подробности у Софии Мельниковой. В мастерской работают 3 творческих направления – текстильная мастерская, пространство «Семья» и кукольная площадка «Северная сказка». Дети и родители смогут научиться изготовлению традиционной одежды, плетению из конского волоса, ротанга, а также созданию кукол и реквизита. Занятия проходят в небольших группах с индивидуальным сопровождением педагогов. Министерство, по поручению нашего министра Елены Александровны Волковой, был создан Центр социального проектирования, который я сегодня возглавляю. 22 года мы на сегодняшний день отработали, наверное, 70 миллионов. Вот сегодня как раз очередная у нас церемония, презентуем мы очередной проект. Кроме того, существует комплексная программа «Про успех» для подростков от 14 до 17 лет, в которую входит курс-практикум «Оператор видеозаписи». Ребят учат снимать видео, работать со светом, звуком и монтажом, а также здесь проходят основы киноязыка. По итогам обучения каждый участник сможет создать свой собственный ролик. Данное направление, данная программа, она комплексная, и в основном она направлена на подростков, чтобы они как-то ориентировались сейчас в нашем современном мире. Очень глубоко работаем в направлении по психологической поддержке. Без мотивации, как говорится, помощника не получится. Открытие мастерской собрало гостей, которые посмотрели мастер-классы и познакомились с педагогами, которые подробнее рассказали о проекте и обучающих программах. Наши мамы в основном, оказывается, не работают, сидят по уходу за детьми и находятся в основном на пособии. И поэтому им нужна такая семейная мастерская, где они в свободное время могут прийти, бесплатно обучиться и, может быть, даже на дому работать. Участники мастерской уже с интересом осваивают новые навыки. Проект помогает детям и их родителям не только учиться работать вместе, но и раскрывать свой творческий потенциал. София Мельникова, Семен Семенов, Якутск. Фестиваль «Зима начинается с Якутии». В самом разгаре стартовал основной этап конкурса ледовых и снежных скульптур «Бриллианты Якутии», где талантливые скульпторы из разных уголков мира создают настоящие произведения искусства. По окончании определят сильнейших скульпторов. Подробности об участниках международного конкурса и их работах в следующем материале. Уникальный фестиваль, который известен по всему миру как символ настоящей северной зимы, вновь собрал вокруг себя интерес множества стран и народов. Каждый год он удивляет новыми яркими событиями и талантливыми работами. Конкурсант из Перу Хосе Луис Малка Атенсио вот уже 17 лет занимается созданием фигур изо льда. По профессии он скульптор. Каждое произведение – отражение его души и страсти к искусству. За эти годы он участвовал во многих международных конкурсах, и теперь за звание лучшего представитель Перу решил побороться в Якутии. У меня большой опыт участия в других фестивалях. Именно на них мне рассказали об этом конкурсе в Якутии. Я участвовал в Харбине, Швейцарии и в Турции. Сейчас мои мысли полностью сконцентрированы на работе. Я рад, что мне выпала возможность стать участником фестиваля в Якутии. Представители Харбина, Дзян Сяобин и Шилей принимают участие в фестивале «Зима начинается с Якутии» уже в 4-й раз. Впервые они прилетели в Якутск в 2016 году и с тех пор стали постоянными участниками, привнося в фестиваль свою культуру и мастерство. В других странах мы тоже соревновались по ледовым скульптурам. Конечно же, у себя на родине в Харбине участвовали много раз. Мы очень стараемся. Другие команды, они очень опытные. Особенно местные скульпторы. У них мастерство на высшем уровне. Участники уже испытали себя в создании ледовых и снежных фигур в блиц-турнире на тему «Сказки народов мира», который проходил на площади Орджоникидзе. Теперь же они стараются над скульптурами в ледовом городке в 202-м микрорайоне под тематику «Легенды дикой природы». Участники, конечно, некоторые не первый год участвуют. Они, конечно, у нас, получается, профессионалы есть. Есть и молодые участники, те, которые учатся в художественных сферах наших вузов. Конечно, с каждым годом скульптуры
становятся более масштабные, более детализированные. Это радует. Посмотреть на процесс работы участников и полюбоваться результатом могут все желающие. Итоги конкурса будут подведены 30 ноября, а сами скульптуры будут украшать город и радовать якутян до самой весны, наполняя сердца теплом и восхищением. Лилия Бурцева, Артумен Наговицын, Якутск. А теперь о спорте. Сегодня в рамках фестиваля «Зима» начинается с Якутии. Прошли соревнования по шорт-треку, спорта молниеносных скоростей и крутых виражей. Эти состязания дали возможность юным атлетам получить соревновательный опыт на уровне республики и поспособствовали продвижению зимних видов спорта в регионе, где морозный климат создает естественные условия для развития конькобежного направления. Секрет олимпийского вида спорта отправилась познавать и Надежда Саханская. Реактивная скорость. В шорт-треке это первое, что бросается в глаза. С быстротой молнии бегуны проносятся по площадке вчетверо меньше обычного конькобежного стадиона. Отсюда и название. Шорт-трек означает «короткая дорожка». Вот только прийти к финишу на ней бывает труднее. Во время забега спортсмены всегда движутся против часовой стрелки. Попытка повернуть в другую сторону приводит к неудаче. И дело не только в привычке. Ведь угол наклона на вираже достигает 15 градусов. Для того, чтобы заниматься шорт-треком, нужно по полной выложиться на экипировку. Обратите внимание, обязательно у спортсмена есть шлем для того, чтобы защитить свою драгоценную голову. Шлем у нас обычной формы, без выступов, каких-то острых углов. Обязательно также есть перчатки для того, чтобы защитить свои руки. Также у нас есть щитки для коленок и щитки для локтей. Наколенники тоже присутствуют. И обязательно, конечно, комбинезон, специальная спортивная одежда, чтобы не стесняло движение. Ну и, конечно же, коньки, куда же без них. Причем, обратите внимание, лезвия на коньках обязательно должны быть сдвинуты влево относительно ботинка. Это позволяет проходить повороты с минимальным углом к поверхности льда. Для сегодняшних участников эти соревнования первые в их спортивной карьере. Первая дистанция 333 метра, это 3 круга. Вторая дистанция это 500 метров, 4,5 круга. А третья дистанция 777 метров, это 7 кругов. Я люблю спорт, и я занимаюсь шорт-треком LA Border. Занимаюсь почти каждый день, кроме пятницы. Бегаем, занимаемся, упорно трудусь. Если сравнить бег спортсмена в обычных коньках и шорт-треке, видно сразу. На короткой дорожке атлет движется не просто энергичнее. Виражи вообще самый зрелищный элемент в этом спорте, но и самый опасный. Порой все заканчивается падением. А еще важно умение. Результаты приходят с дисциплиной. В спорте, как правило, побеждает сильнейший. А чтобы войти в их число, нужно обладать не только идеальной техникой. Ну, своим воспитанникам сейчас у них первые соревнования. Не надо им огорчаться. Впереди много соревнований будут. Горечь, поражение все равно должны дети чувствовать, чтобы в дальнейшем мотивироваться. Да? И без паники. Главное здесь психически уже не волноваться, и все нормально будет. Так что каждый миг на площадке – это незаметная тактическая борьба. Прекрасно известно, что в спорте есть соперники, в спорте нет врагов. А сам турнир, как одно из мероприятий фестиваля, не только разнообразил культурную и спортивную повестку праздника, но и позволил укрепить спортивный дух подрастающего поколения. Для того, чтобы будущие олимпийские чемпионы спустя несколько лет, находясь на международной арене, услышали для себя заветные Надежда Саханская, Иван Сорокаумов, Якутск. Это были все новости к этому часу. До встречи.